конкурсов, солист Московской филармонии, приглашенный солист Государственного академического Большого театра России, театра Геликон-опера, участник программ духовной музыки с мужским хором Сретенского монастыря, Римско-католического кафедрального собора, Англиканской церкви святого Андрея, обладатель одного из самых редких в мире тембров – контртенор Рустам Еваев. Иоганн Себастьян Бах, кантата номер 169, в приложении для солиста, хора и органа в 7 частях. Мы еще раз убедительно просим вас не аплодировать между частями. Пусть Бог един моим владеет сердцем. Сей примечаю я, что мир, который грязь свою бесценной почитает, весьма со мной любезен, ибо того он хочет очень, чтобы душа моя только его любила.